Люди, движения, все, животные, как всегда. Где есть люди, там всегда есть животные. И тут кошка, вижу, такая красивого пепельного цвета уже. Она как бы в положении. Все, проходит время, где-то она пропала, где-то ее нету. Приходит уже там кушать, уже животика уже нету, она привела котят. Где же котята? Ну, там случилась трагедия такая, что она погибла. И тут же сразу мысль у меня такая, у меня котята. Она же кормящая мамка. Я рыскал-рыскал, рискал, нахожу коробку, открываю коробку, лежит на свитерке таком, я так называл ладеровский свитерок был, лежит два котенка. Ну, холодный-холодный, еще пупки у них были, Это такие они мыршевые такие были. Я сразу звоню уже своим расположением в часовьярах. Я говорю, ребята, кто будет нам вести обед, пожалуйста, привезите пакет молока. Потому что малых и шприцы купить в аптеке. Они, зачем сразу? Какие шприцы? Что вы там смогли сделать? Я говорю, давай вези нас тут, говорю, дети появились. Все время он был со мной. Была коробка, как сейчас помню, мне супруга присылала эту бандерольку, там вкусняшки всякие, там конфетки. У меня осталась коробка в расположении, сейчас я ее взял. Взял бутылку литровую, постоянно в чайник, грел воду, чтобы ему было там тепло, поселил. И вот эта подмышка, он со мной на блокпосте с блокпоста. Ночью, как ребенок по времени, он вставал и кушать надо было. И так день за днем, неделя за неделей, месяц за месяцами он подрастал. Я в ротацию уехал, вот мы недавно мы вернулись, да. Я уезжал, он еще таким, ну, как котенком бегал, такой интересный такой был, такой шебурной. А тут мне присылают фотографии, там такой громадина уже за два месяца буквально вырос кот. Это боевой товарищ, только животного типа, да. Боевой кот, кот Сато. Правда, у него ВД Нету. Когда мне муж привез котенка, он был настолько страшненький. Когда он мне говорил, Лена, он такой красивый, он такой хорошенький. Он действительно был страшненький. Я даже не ожидала, что он будет настолько ну, пушистый. У него очень красивая окраска. Я думаю, что никому не помешает завести себе четверолап... четверолапого друга. Не обязательно Конечно.